Таков парадокс свободы. Мы стали независимы друг от друга. Но это не приносит мне счастья. Мы должны идти вперед. Продолжать наш танец посреди кровавой бури. Мы станем смертоносным вихрем, и враг умрет. Из тьмы мы явились, и во тьме мы навсегда должны оставаться. Люди не имеют возможности жить вечно. Но наше кредо должно. Лишь кредо достойно бессмертия в этом мире. Ничто иное. Marš Dolis šeit анонсамал книги Джимо, книги чурглова и шарюю, тане интересная гла, зайти так киол глава ш записяш озвучить ее. Леча Ильясов, связан книги «Культура чеченского народа». Опубликована при поддержке Бюро ЮНЕСКО в Москве по Азербайджану, Армении и Беларуси, Республики Молдова и Российской Федерации. Благотворительный фонд имени Зии Бажаева. ЮНЕСКО – Организации Объединенных Наций по вопросам образования, науки и культуры. В общем, всемирное наследие. Кучура глава шукучвашват со направления религии. Религиозная культура чеченцев с древнейших времен до нашего времени. Древние религиозные культы, о которых можно судить по погребальному инвентарю археологических культур, появляются в неолитическую эпоху. Именно в это время на Северном Кавказе складывается определенный обряд погребения, который отражает религиозные представления людей каменного века. Религиозно-мифологические представления племен Кавказского энеолита 4-3 тысячелетия до нашей эры были довольно разнообразными и в основном отражали характер их хозяйственной деятельности. Это и различные земледельческие культы, прежде всего культ богини плодородия, культ солнца и связанный с ним культ огня, и по всей видимости культ домашнего очага. В религиозных представлениях племен ранней бронзы майкопская археологическая культура 4 по 3 тысячелетие до нашей эры, наряду с культами солнца и неба, а также различных животных, заимствованных, по всей видимости, из Передней Азии, существовали более древние культы гор, рек, лесов. Фрагменты глиняных статуэток, найденные в различных археологических комплексах майкопской культуры, имеют аналогии в древних культурах Передней Азии 3-го тысячелетия до нашей эры и относятся, по всей видимости, к древним земледельческим культам. Богатый инвентарь погребений свидетельствует о существовании веры в загробную жизнь. Камень играл особую роль и в похоронном ритуале, и по всей видимости. В религиозных воззрениях северокавказских племен поздней бронзы, северокавказская, терская, кубанская археологическая культура 2-го тысячелетия до нашей эры. Во-первых, камень очень широко использовали при погребении, как и в эпоху майкопской культуры. Каменные вымостки в курганах, кольца, кромлехи вокруг могил. Во-вторых, в погребениях северокавказцев находят камни-амулеты, что говорит о том, что камень играл важную роль в их жизни, и ему приписывалась чудодейственная сила. Интересные реликты этого культа остались в чеченском языке. О, камень, та, ладонь, тура, воин, твам, война. Слово «то» – камень образует целый семантический ряд со значением. Камень плюс ладонь – война.
Таким образом, в чеченском языке слово «война» восходит к древнейшему оружию человека – камню. По погребениям, в которых находят оружие, украшения, посуду, видно, что носители северокавказской культуры верили в загробную жизнь и считали ее простым продолжением земной жизни. Подобные воззрения были присущи нахам в Средневековье. Религиозные культы племен северокавказской культуры остались почти неизменными с эпохи ранней бронзы. Культы неба, солнца, гор, культ предков. Материалы археологической культуры поздней бронзы и раннего железа, так называемой кубанской археологической культуры, дают представление о религиозной жизни северокавказских племен второй половины второго тысячелетия, конца первого тысячелетия до нашей эры. На одном из холмов убежищ Серженюртовского поселения, Восточная Чечня, открыто святилище и предметы ритуального характера. Жертвенники, глиняные, антропоморфные и зооморфные, статуэтки, амулеты, обереги, пентадеры с магическими изображениями креста, свастики и спирали. В основе религиозных представлений кобанцев, видимо, были культы солнца и неба, как об этом свидетельствуют изображения свастики, спирали, а также глиняные модели колес среди ритуальных предметов святилища. Антропоморфные и зооморфные статуэтки могут свидетельствовать о культе плодородия у кобанских племен. Со времен ранней бронзы могли существовать и более древние культы священных гор, рек, рощ, которые сохранились в экологической культуре чеченцев вплоть до середины XX века. В аланскую эпоху основным религиозным культом был культ солнца, позже трансформировавшийся в идею верховного божества. В раннем средневековье у чеченцев был сложившийся языческий пантеон. Верховным богом, божеством был Дела, властелин света и светлого мира. В прошлом божество солнца и дневного света. Дела из Де-Эла, князь-властелин дня. Эла был хозяином тьмы и подземного мира. Стела, Сейла, управлял громом и молнией. Хиннана была богиней воды, Лятнана – земли, Уннана – божеством болезней, Цу – божеством огня, Елта – покровителем земледелия, Тушали – богиней плодородия. Идея высшего божественного начала в средневековых языческих культов чеченцев была абсолютно абстрактной. В этом отношении она была гораздо ближе к раннему христианству и исламу, чем к другим монотеистическим религиям. Она не могла быть воплощена в какие-либо конкретные формы и образы, как в позднем христианстве, и не требовала создания идолов. Функции второстепенных языческих божеств были низведены к функциям обычных христианских или мусульманских святых. В архитектуре до полной абстракции эта идея была доведена в столпообразных святилищах, небольших каменных столбиках, которые явились конечной ступенью развития языческих храмов и святилищ. Об этом, кстати, писал Гильденштейн в начале XIX века. Они, чеченцы, имеют, однако же, некоторые следы христианства, даже явственные, нежели у других кавказцев. Они веруют в того единого Бога, именуемого ими Дела, и не знают никаких других богов или кумиров, ниже святых. Древние предания сохранили память о существовании в горах Чечни христианских храмов и монастырей, и о деятельности миссионеров, которые, вероятнее всего, были византийскими, а позже генуэзскими монахами. Следы христианства остались и в топонимике многих мест, в том числе и культовых, в горах Чечни, в
календарных воззрениях и языке чеченцев. Но в чистом виде христианство на Северном Кавказе, за исключением отдельных районов, не привилось. Христианские идеи в большинстве своем горцы восприняли через призму языческих верований. В конце концов, язычество победило. Но это было уже не идолопоклонничество, а синкретический культ, в котором смешались христианские, мусульманские, языческие и даже иудейские черты. Одним из древнейших и основных религиозных культов нахов был культ солнца, дневного светила, который позже трансформировался в культ единого и всемогущего Бога, Творца и Создателя, несущего свет мирам. Его имя, несомненно, связано с названием индоевропейского верховного божества неба Делио, древнегреческий Зеус, Диос, латинский Деус. Имена практически всех войнавских языческих божеств и демонов имеют свои параллели в древних переднеазиатских и среднеземноморских культах, а мифология перекликается с мифами, в том числе и древнегреческими. Например, знаменитый античный миф о Титане Прометее перекликается с чеченским мифом о Нарте Пармате, который похитил огонь у божества огня и грома Селы и отдал его людям, за что был прикован к вершине Казбека и осужден на вечные муки. В чеченской версии Пармат был кузнецом и ковал оружие из бронзы, что дает возможность отнести время появления этого мифа к концу второго, началу второго тысячелетия до нашей эры. Имя хуритского божества неба Ану, шумерская Ан, имеет соответствие в нахском Ана. Подтверждением этому является название горизонта в чеченском языке. Анист, буквально край, конец неба, или Аны. Перекликаются с преднеазиатскими культовыми именами и названиями таких нахских языческих божеств, как Эштар, Иштар, богиня любви у ассирийцев, Мама, матерь богов, Дика, Дике, древнегреческая богиня справедливости. Дика. В этом смысле интересную параллель с древнеегипетскими культами можно обнаружить в чеченском языке. Так, согласно египетской мифологии, одна из 9 сущностей человека называлась Саху, оболочка души. В чеченском Саху – это семя души. Са – душа, ху – семя. Языческие культы, так же как и мифология нахов, практически не изучены. Тем более в сравнении с другими преднеазиатскими, среднеземноморскими, кельтскими, германскими, славянскими мифами, с которыми первые имеют много параллелей. Единственной обобщающей работой по этой теме остается труд Далгата, который носит в основном информативный характер. Книга называется «Далгата. Первобытная религия чеченцев». Единственное, в общем, помимо основных в средневековье у нахов существовали и другие второстепенные культы, которые имели прикладное значение, а сами языческие божества были антропоморфны, могли принимать облик обычных людей или животных, и в таком виде непосредственно вмешиваться в человеческую жизнь. Например, в Майсте существовал культ Ламтишуол, горного духа, который обитал на вершине горы Дакахкуарт, Майнстуан-Лам, и покровительствовал воинам и охотникам. Также, по поверьям майстинцев, на вершине этой горы жила богиня справедливости Дика, которая научила людей различать добро и зло. На северном склоне майстинского хребта южнее Туга находится священная роща, в которую ни один охотник не войдет, не омывшись прежде в речной воде, иначе злая вьюга сорвется с ледяной вершины Тебулуамста
преградить дорогу идущему, и тогда его неминуемо ждет смерть. Вплоть до недавних времен существовали священные заповедные рощи и в других районах горной Чечни. В них никто не смел сорвать цветок или сломать ветку. Дикие животные чувствовали себя здесь в безопасности, так как ни один охотник не осмеливался охотиться в священной роще. Прежде них могли укрываться даже кровники, не боясь того, что их может настигнуть смерть. По народному поверью, пребывание в заповедных рощах в течение определенного времени проводило к исцелению от многих заболеваний. Очень трепетным было отношение чеченцев к дереву. С древних времен они научились оберегать лес, разумно использовать его. Грушевое дерево, грецкий орех считались священными, и был строгий запрет на их рубку. До сих пор среди чеченцев существует поверье, согласно которому человек, срубивший ореховое или грушевое дерево, попадает в ад. Произвольная рубка леса запрещалась, а срубить дерево из озорства считалось страшным преступлением наряду с убийством человека. На дрова рекомендовалось заготавливать валежник, больные деревья, но нельзя было использовать в этих целях ценные породы. Граб также считался священным деревом. Он использовался чеченцами для изготовления оружия, и поэтому его рубка строго регламентировалась. Был распространен среди чеченцев и культ вершины. Например, майстинцы обращались к самой высокой в этой гряде гор снежной вершине Телуамста с молитвой: «О великий Тулай-Лам, о священный Тулай-Лам, мы обращаемся к тебе с просьбой, а ты попроси за нас великого Делу». К культовым постройкам относятся, вероятно, и кулли или хашабен, так называемые дорожные гостиницы, представляющие собой небольшие каменные домики с двускатной кровлей. Их строили обычно у родников для запоздавших в дороге путников. Первоначально строительство кулли было связано с культом дороги, сохранившимся в различных реликтовых традициях у горцев Кавказа. Дорога в менталитете чеченцев не просто конкретное понятие, а нравственная категория. С древних времен все, что относилось к дороге, считалось священным. Согласно поверью, человек, проложивший дорогу или построивший мост, заслуживает рая. Следить за состоянием дороги, проходящей мимо селения, считалось коллективной обязанностью всех его жителей. Кроме того, они несли моральную ответственность за всех проезжающих по этому отрезку пути и должны были оказывать гостеприимство запоздалым путникам. Жесткий запрет налагался на все, что могло осквернить дорогу, повредить ее. Нельзя было брать с дороги даже камень, занимать 5 земли, относящейся к ней, а разрушение моста вообще считалось страшным преступлением. У чеченцев сложилась особая этика отношений в дороге. Понятие «накваст» – спутник, попутчик – имеет в чеченском языке и значение «друг», «товарищ». С давних времен в горах существовали дорожные гостиницы, которые строились обычно у реки или родника. В них возводили очаг или камин. Пол застилали звериными шкурами. Обычно тот, кто ночевал или оставался здесь на отдых, оставлял здесь часть своей пищи, а охотники – шкуры оленей и турьи рога в дар святым, покровительствующим путникам. Согласно вайнахской мифологии, людей в пути, особенно в ночное время, охраняли тарамы, духи, двойники человека. Ритуальность всего, что связано с дорогой, восходит к тем далеким временам, когда у чеченцев существовал культ дороги.
Содержательную информацию о древних языческих культах чеченцев несут петроглифы, магические знаки на башенных постройках и склепах, широко распространенные по всей горной зоне Чечни. До недавнего времени считалось, что петроглифы возникли в эпоху активного строительства башен и склепов, то есть 11-14 веках, 16 веках, но самые последние исследования показали, что они гораздо древнее, имеют сходство со знаками, нанесенными на керамику и металлические изделия времен кобанской культуры начала первого тысячелетия до нашей эры. К наиболее часто встречающимся петроглифам относятся так называемые солярные знаки и различные изображения небесных светил и Вселенной. Это, конечно же, связано с культом Солнца, одним из древнейших религиозных культов, распространенных не только на Кавказе, но и везде, где возникли древние цивилизации. Культ Солнца был распространен среди нахов, по всей вероятности, еще с 3-2 тысячелетия до нашей эры и просуществовал почти до конца 1-го тысячелетия до нашей эры. Культ всемогущего и великого дела единого Бога, властного над всем сущим на земле и небе, существовал у чеченцев еще до распространения христианства в раннем Средневековье и принятия ислама. Несомненно, на него повлиял культ солнца, света, культ дневного светила. Культ солнца, как и сопутствующий ему культ огня, был основным и главным и у древних нахов во времена бронзы и раннего железа, и у алан, равнинных нахов, в начале нашей эры. Даже военно-политический союз нахских племен во второй половине 1-го тысячелетия до нашей эры был известен и в античных источниках, и у абхазо-адыгских соседей по имени верховного божества нахов Малх, солнце. К древнейшим солярным знакам, которые получили широкое распространение в Древнем Египте, Передней Азии, Средиземноморье, относится крест. Крест в круге с точками вокруг, свастика и тривестер. Крест, как знак солнца, становится символом воскресения и бессмертия. 4 его луча символизируют и 4 стороны света, и 4 времени года, и 4 стихии – огонь, воду, воздух, землю. Позже христианство принимает крест как символ религии, а в исламе крест сохраняет древнейшее значение символа 4 сторон света. Крест как оберег встречается на многих башнях в горах Чечни, именно на арочных камнях дверных проемов, как бы преграждая вход всему враждебному, плохому. Например, на боевой башне Кошанбау у некрополя Цойпеди в Мелхисте, на боевой башне в селении Никорой, на многих жилых башнях в ущельях Шаро-Аргуна и Аргуна. Наиболее интересной формой креста является свастика, загнутые концы, которые символизируют движение солнца по небосводу, движение всего сущего в природе. У древних нахов свастика была символом вечной жизни, символом бессмертия, универсальным оберегом. Изображения свастики встречаются на чеченских башнях в различных вариантах. Прямоугольные, криволинейные, стилизованные. Классическая прямоугольная свастика выгравирована на древнем проеме жилой башни в селении Химой. Подобный знак можно видеть на древней керамике в Центральной Европе. Криволинейная свастика выгравирована на арочном камне жилой башни в селении Итумкале, на жилой башне в селении Зингале, в Западной Чечне. Они также обнаружены на Северном Кавказе на керамике и металлических изделиях 1-го тысячелетия до нашей эры. С культом солнечного диска связано и изображение круга, к которому восходят многие языческие ритуалы и магические талисманы. Более поздним по отношению к кругу и к кресту является символ крест в круге. Эта идеограмма символизирует
непрерывность движения солнечного диска по небесному своду. Знак мифологической солнечной колесницы. Такие петроглифы можно видеть на многих башнях Горной Чечни, в Мелхисте, Аргунском ущелье, в Чеберлое. К солярным символам относятся и так называемые розетки и ромашки. Их изображение связано с земледельческим календарем. Ромашки с 4 лаписниками символизируют календарный год с тремя ромашки с 4 ромашки с 4 лепестиками символизируют календарный год, с 3 сельскохозяйственный. Все эти символы связаны прежде всего с древними земледельческими культами умирания и воскрешения солнца, смертью осенью и воскрешением живой природы весной. Родились вместе с земледельческими цивилизациями. Все эти символы связаны прежде всего с древними земледельческими культами умирания и воскрешения солнца, смертью осенью и воскрешением живой природы весной, родились вместе с земледельческими цивилизациями. Если кресты и свастики наносились в основном на арочные камни дверных проемов, то спирали, чаще всего двойные, изображались на угловых камнях. Двойные спирали в различном виде и стилизациях также относятся к наиболее распространенным петроглифам на башнях Горной Чечни. Они встречаются на многих боевых и жилых башнях в ущелье Тазбичи, Шарое и Тумхале, Мелхисте, Майсте и других районах. А на камне боевой башни усиления Хаскале выгравирована тройная спираль. Двойные спирали одни исследователи считают также солярными знаками, символизирующие движение Солнца по небу от восхода до заката. А другие полагают, что они символизируют форму Вселенной. Но в любом случае тот факт, что в основном их наносили на камни или стены башен, наводит на мысль о том, что они должны были придавать постройке устойчивость, вечность. Со спиралью, как и с символом, связан знак лабиринта, который также часто встречаются на склеповых постройках Горной Чечни. Лабиринт символизировал у древних ритуал инициации, когда душа человека, пройдя множество кругов чистилища в мире мертвых, возвращалась к нему чистой и обновленной. Петроглиф в виде 2 пересекающихся колец, символ планеты Сатурн, выгравирован на стене боевой башни усиления Хаскале. Он интересен тем, что подобного знака нет не только на других чеченских башнях, но и вообще на Кавказе. Петроглиф в виде руки или раскрытой ладони встречается на скальных росписях Древней Европы уже со времен Верхнего Палеолита. Он существует почти на всех чеченских боевых башнях. Изображение человеческой руки символизировало силу, власть, созидающее начало. Кроме того, одним из значений ладони было владение, собственность. Оттиск ладони, по всей видимости, был древнейшим видом личной печати владельца. В чеченском языке с ладонью «ка» связаны названия внешних атрибутов собственности: «коу» – ворота, «керт» – огражденное владение. В древности на Северном Кавказе, как и в других регионах Европы, был обычай отрубать десницу убитого врага и прибивать к стене своего жилища. По-видимому, считалось, что таким образом победитель отнимает у врага и его силу. Петроглиф в виде ладони на кавказских башнях считается автографом мастера-строителя, который он оставлял после завершения строительства.
Но на чеченских башнях есть петроглифы и в виде сочетания двух ладоней. На жилой башне в Итумкале и в виде человеческой руки ладонью вниз. На древнем дверном проеме боевой башни в селении Хайбах. Кроме того, на чеченских башнях широко распространены петроглифы, изображающие человеческие фигуры в различном виде. Древнейшими из них, по всей видимости, является изображение фигур с несоразмерно большими ладонями, которые встречаются в среде петроглифов Северной Европы и в виде бронзовых статуэток Кобанской эпохи и на многих башнях в горной Чечне. Иногда эти фигуры имеют утрированно большие детородные органы, что связано с культом плодородия, одним из древнейших земледельческих культов. Подобные петроглифы изображены на арке оконного проема жилой башни в селении Хаскале, а в стилизованном виде на башне на селе Химой. Стилизованные фигуры людей рядом с криволинейными свастиками нанесены на стены жилой башни в селении Итумкале. Нередко на башенных постройках горной Чечни можно увидеть и петроглиф в виде всадника, порой в стилизованном виде. Например, на боевых башнях в селении Эткале, Дере, Чинхуай. Он также относится к древнейшим изображениям человека и животного и встречается в наскальных росписях 4-го тысячелетия до нашей эры. Иногда изображение повернуто, как, например, на боевой башне в селении Дере. Это связано со вторичным использованием камней с петроглифами. По всей видимости, такие камни считались священными и обязательно переносились при строительстве в новое строение. Очень часто они являются более древними, чем сами башни, и отличаются уровнем обработки и отделки. Особенно это бросается в глаза, когда видишь жилую башню в селении Верескел в Майсте. Почти целый ряд камней имеет множество петроглифов. Эти камни отличаются от других и фактурой, и цветом, и уровнем отделки. На чеченских башнях можно увидеть также петроглиф, изображающий охотника или сцену охоты. Например, на стене жилой башни в ущелье Тазбичи часто это изображение лука со стрелой, кеберлой, майста. Встречаются и фигуры отдельных животных, в основном стилизованные. Наиболее распространено изображение оленя. По всей видимости, олень относится к наиболее древним культовым животным у нахов. Бронзовые фигурки оленей, относящиеся к кобанской культуре, найденные на территории Центрального Кавказа, которые с древнейших времен населяли предки нахов. О древности культа оленя свидетельствует и то, что название оленя – саи. В чеченском языке относится к такому лексическому ряду, как «с» – душа или «с» – свет. Встречается среди петроглифов и изображения коня, которые считаются у чеченных священным животным. Например, вплоть до середины 20 века, то есть до выселения в Казахстан, чеченцы не потребляли в пищу конину, хотя она не считалась запретной для мусульман. Обычно культ коня связывают с культом солнца. Древние люди воспринимали солнце как божество, которое передвигается по небесному своду на колеснице, запряженной золотыми конями. По всей видимости, именно этому мифу посвящен петроглиф, изображающий человека, колесо и лошадь на камне жилой башни в ущелье Тазбичи. Бык относится к числу наиболее распространенных тотемных и священных животных в Средней Азии, на Кавказе и в Средиземноморье. Священный бык был символом плодородия и связан с культом Великой Матери. В чеченской мифологии сохранилось множество сюжетов, в которых бык является собой священное начало. Например, легенда о возникновении озера Галанчаш. В нахском языческом пантеоне с быком связан культ божества грома и молнии, стелы.
Кроме того, в чеченском языке сохранился ряд понятий родства, восходящих к слову «сту» – «бык». Например, «сте» – «женщина», «жена», «стунцхуай» – родственники жены, «стуннана» – «теща». Изображение барана также можно найти на чеченских башнях, только не в виде петроглифа, а в виде каменной скульптуры. Каменной головой барана украшен фасад жилой башни в Хемое. Двумя подобными скульптурами, большой и маленькой. Фасад боевой башни на горе Бехкайла. У чеченцев с древнейших времен существовал довольно точный календарь, который в раннем Средневековье подвергся определенному влиянию христианства. Год составлял из 12 месяцев и насчитывал 365 дней. По временам года он делился на 4 части. Согласно полевым материалам, собранным Мадаевой, месяцы у чеченцев имели следующие названия. Нажибут – январь, Мархибут – февраль, Бекаргбут – март, Тушалибут – апрель, Селибут – май, Мангалбут – июнь, Мяцелбут – июнь, Мяцелбут – июль, Игишбут – август, Эгишбут – август, Таубут – сентябрь, Ардарбут – октябрь, Эрхбут – ноябрь, Огойбут – декабрь. Каждый месяц состоял из 4 недель, а неделя из 7 дней. Уаршуатде – понедельник, Финариде – вторник, Каариде – среда, Ериде – четверг, Периска – пятница, Шуатаде – суббота, Иранде – воскресенье. Первым днем недели считался понедельник. Все это еще раз подтверждает влияние христианского календаря. Сутки у чеченцев в прошлом делились так же, как и год, на 4 периода. По вертикали и горизонтали. Утро связывалось с добрым началом, с приходом света, солнца. Вечер с духами тьмы. Ночью миром властвовали темные, злые силы, и поэтому в это время суток запрещалось работать, а также начинать какое-либо серьезное дело. Время суток чеченцы определяли различными способами. По вершинам гор, гора Юрьедук в обществе Терлой, по солнечным часам селения Химой, по специально установленным каменным стелам, по зарубкам на стенах башен или входных и оконных арках. Древний календарь чеченцы использовали и в позднем Средневековье, когда в большинстве районов Чечни основной религией был ислам. Согласно преданию, в XVI веке, заметьте, вот тут уже никакой логики, никаких доказательств, никаких предпосылок, кроме, как мы говорили, вот этих извне религиозных деятелей, которые приходили к нам и распространяли ислам между нами. Вот кроме болтологии от них никаких фактов нету. Тут уже самое интересное, Меткюшина. И большое мое, как бы скажем, уважение тут начинается именно согласно преданию. Вот хорошо, что автор этой книги уточнил, а то это выглядело бы слишком смешно. Так, дальше. Согласно преданию, в 17 веке чеченский Мехкал объявил о принятии ислама всеми чеченскими обществами, входящими в конфедерацию тейповых общин. Если до этого времени в Чечне мирно уживалось христианство, язычество и ислам, в
что подтверждается и археологическими материалами, то после этого ислам стал активно распространяться на всей чеченской территории. Но жестокая система шариата, когда и общественная, и частная жизнь строго регламентируется сверху, моральное предписание является юридической нормой. Грех преступлением не соответствовало древним демократическим традициям чеченского общества. Ведь частная жизнь всегда считалась у чеченцев неприкосновенной, так же, как и личная свобода и достоинство человека. Также неприемлемо было для чеченцев и физическое наказание, вплоть до увечий, предусмотренное шариатом. Поэтому Мехкал принял ряд решений, по всей видимости, он, исходя из того, что, опираясь на это предание, дальше уже делает логический вывод, почему, если мы приняли ислам, шариат не соблюдали полностью. И дальше он из этого уже исходит. Поэтому Мехкал, тут уже, из этого его мысли. Поэтому Мехкал принял ряд решений, решения, которыми предусмотрел сохранение чеченцами национальной идентичности. Во-первых, он отказался от применения норм шариата почти во всех сферах права, за исключением имущественного и наследственного. Во-вторых, Мехкал решил сохранить традиционные устои чеченцев в различных сферах человеческой жизнедеятельности, что во многом определило своеобразие чеченского менталитета. В отличие от других народов, принявших ислам, ведь многие народы были ассимилированы арабами за очень короткое время, потому что вместе с религией они переняли образ жизни, мировоззрение, право и даже одежду арабов. Первоначально ислам распространялся в Чечне постепенно, впитывая в себя древние традиции, уживаясь с язычеством и христианством, что подтверждается археологическими материалами. Как мы говорили, этот хитрый Аллах, хитрые люди, наихитрейший Аллах. Аллах хитрил аяты, из Корана. Хитрая эта исламская, арабская политика, имперская, где постепенно вам сначала болтают, что это с вами, с вашими обычаями схоже, что он не запрещает вам исповедовать, учить свой язык, исповедовать свои разные обычаи, культуры или традиции. А потом мы знаем, чем это кончается, во что выходит потом ислам. Объявление войны всему миру, в общем, необразованность и деградация населения, что потом приводит к терроризму и построению ИГИЛа, до исторического, неандертальского, бабуинского, этого формы, не знаю, даже у них, может, чуть разумнее будет. Первоначально ислам распространялся в Чечне постепенно, впитывая в себя древние традиции, уживаясь с язычеством и христианством, что подтверждается археологическими материалами. С конца 17-го, даже он, автор книги тоже, хотя даже нету никаких доказательств, по преданиям, начав свое это размышления и мысли, он это начинает с 17 века или 16-го. Нет, 17-го начала, с конца 17-го начала, это время у нас тут люди заходят, вообще дичь несут, что во время пророка поехала делегация и так далее. Как мы уже об этом говорили, обсуждали, в мире существует миллион культов, и где бы какой-нибудь не появился, чеченцы сидели, делать нечего, и по разным местам планеты отправляли делегации, То, что находясь в середине трех империй, которые ведут между собой войну и
параллельно и с нами воюют еще, и нам делать было нечего, да, и на каком языке они с этим бедуинами в 7 веке разговаривали, да, когда еще арабский язык нормально не был образован. И на каком языке один черт знает, они там разговаривали, да, если по их мнению. Окончательная, вот с конца 17-го, начала 18 века исламизация чеченского населения обретает более активные формы. Это приводит к массовой миграции христиан-чеченцев за Терек в районы проживания казаков, где они со временем полностью растворились в русскоязычной среде. Вот, да, первая польза, что ислам нам принес. Вот целые, как мы раньше говорили, целые племена, начинается уничтожение чеченской национальности, да, разделение чеченского общества. Продолжается и по сей день. Вот, любой войне на земле, возникшей сегодня в 21 веке, мы видим с обоих сторон чеченцев, да, даже самих мусульман. Сам ислам сегодня разделен между нами, навязан нам в 2 течениях, да, чтобы противоставить. Даже на одном исламе. Ладно, от христиан мы отказались, их там, они где-то ассимилировались. В Грузии ассимилировались, там, среди казаков, да, христиан из-за веры. Вот, ладно, все мы мусульмане, да, приняли, но и в самом исламе мы друг друга нам подкинули вот этот ислам в двойном виде. И мы сейчас, одна сторона отказывается от одних, другая от других, и объявляет им вообще, их вообще врагами пророка и так далее. Взяв чужой культ, чужой арабский культ, ассирийский бог, которого они украли, который им не принадлежит, это ассирийский идол, Аллах. Это идол, камень, которого арабы приписали себе, как и их язык, да? Вот мы за этот культ тут рубимся между собой в 21 веке. Притом этот культ давно весь мир на него наплевал. Ни одна нация, как мы говорили, да, не исповедует ислам, как чеченцы. Никогда ни в одном месте, как чеченцы, эту религию не несут, да, за нее не сражаются. И притом она не религия. Нету религии ислам. Просто есть разные течения и секты, которые держатся на жрецах и муллах. Окончательное укрепление ислама в Чечне происходит в конце 18 века и связано с именем шейха Мансура, который возглавил борьбу народов Северного Кавказа против колониальной экспансии Российской империи. Тут я не согласен с тем, что ислам он укрепил или укрепилась тогда. Потому что 20 лет назад мы помним, как дети бегали, да, с языческими обрядами, взывали к языческим богам и культам 20-30 лет назад. Поэтому говорить о укреплении ислама, но крючок был закинут, так можно сказать, но ислам не укрепился, так скажем, по всему народу. Окончательное укрепление ислама в Чечне происходит в конце 18 века и связано с именем шейха Мансура, который возглавлял борьбу народов Северного Кавказа против колониальной экспансии Российской империи. Шейх Мансур сочетал военное руководство с миссионерской деятельностью. Он выступал с проповедями, обличал невежество, алчность, лицемерие, порочность, осуждал кровную месть. Призывал к аскетизму и духовному очищению. По всей видимости, именно в это время среди чеченцев распространяется суфизм, мистическое направление в исламе, которое первоначально появилось как течение оппозиционной официальной религии. Вот даже вот сегодня вот заходят к нам люди, да, и, мол, шейх Мансур же был мусульманин, вот эти ваххабиты, салафиты, да, абдуллаки,
заходят нам и начинают нам, вот шейх Мансур же там, вы считаете его героем, он же был мусульманином. Вот даже по этот шейх Мансур, он более ближе ко мне или к чеченцам, почитающих или традиционно придерживающихся до исламской веры, да, языческой. Вот ко мне, строго, грубо говоря, ко мне, к язычнику, шейх Мансур имеет больше отношения, чем к мусульманам. Потому что ислам это и есть салафизм, ахлюсунизм. А суфизм это вообще не ислам. Это вот этого аморальное вот это учение пустынное, ислам, когда турки уже пришли к власти. Они же более цивилизованные, ну, скажем, не цивилизованные в то время, вот, но, скажем, более гордые, скажем, да, так, наверное, потому что их приглашали, вот этот уже деградированный исламский халифат, люди их приглашали, чтобы они правили над ними в начале, когда турки не начали, да, вот эти туркоязычные племена переселяться вот сюда, где Турция, вот исламские халифаты. Изначально они были, по-моему, если не ошибаюсь, приглашены править мусульманами. Сами мусульмане, арабы их приглашали, чтобы они правили над ними. По-моему, сельджуки они назывались, или как, не помню. В общем, они вот когда уже свою империю придумали, когда, наверное, презирали вот это покорное арабское вот это население, или, скажем, вот этих бедуинов, и как-то переобразовали вот эту религию, ислам, и придумали вообще другую религию, суфизм. Это никакого отношения к исламу не имеет. Так вот, этот шейх Мансур был суфием, придерживался суфийского учения. Так что к вам он, дорогие мусульмане, никакого отношения не имеет. Это отвечаю моим оппонентам, да, которые предъявляют вот этих героев мне как довод. Даже будь они их мусульманами, понимаем, да, что в силу ограниченности своих знаний, открытий, и они руководствовались теми знаниями, которые были у них в те времена. Сейчас другой век, другие времена, другие технологии. Вот. По всей видимости, именно в это время среди чеченцев распространяется суфизм, мистическое направление в исламе, которое первоначально появилось как течение оппозиционной официальной религии. Мир суфии считали единой сущностью, абсолютом, пронизанным божественным светом, который и является истиной. Человек не просто элемент, а слепок абсолюта, самое совершенное его бытие. Для того, чтобы постичь истину, человек должен постичь свое «я», но не внешнее, не телесное, а внутреннее, которое и является отражением абсолюта. Одной из важнейших философских проблем в учении суфиев была проблема свободы выбора. Суфии признавали божественное предопределение, но считали, что у человека всегда есть выбор между добром и злом. Предопределение вкладывает в руки человека меч, но кем он станет, защитником веры или грабителем, зависит от его личного выбора. Вот они тоже, да, столкнулись вот с этим выбором, как салафиты вот эти сегодняшние со мной вот эти дискуссии проводят, которые не могут ответить насчет предопределения. Они тоже, так как не были, вот суфизм, так как не является исламом, они вообще про другое предопределение, которое говорится в Коране, на него вообще внимания не обратили. Они просто из своих мыслей философских
каких-то, используя философию, скажем так, попытались ответить на этот вопрос. Но предопределение в исламе является четко расписано каждым шагом, и никакого места для выбора там не остается. Суфии не признавали, продолжаем, суфии не признавали разум как инструмент познания истины. Вообще большая ошибка и деградация. Так как чувственный опыт и основывающиеся на нем рациональные суждения способны постичь лишь тень сущности, но не ее саму. Прямое видение истины дается лишь в мистическом опыте, в любви к ней как к проявлению божественной сущности. Самым надежным инструментом в процессе познания суфии считали интуицию, а органом объективного восприятия реальности – сердце. Сердце, как нечто противопоставляемое разуму, занимает особое место в философии суфиев. Это и вместилище божественной сущности внутреннего «я» человека, это и орган объективизации любого знания. Рациональному знанию «илм» суфии противопоставляли «маарифа» – знание, полученное в результате личного переживания. Однако одной интуиции было недостаточно для постижения высшей истины. Во-первых, суфий должен был выбрать наставника, шейха, и следовать определенному пути тариха, предложенному им. Во-вторых, он должен был заниматься аскетической практикой на пути духовного совершенствования. В-третьих, он должен был овладеть комплексом дыхательных и психофизических упражнений, с помощью которых он достигал определенного психоэмоционального состояния, позволявшего ему увидеть божественный свет. Одна из главных особенностей суфизма как направления в исламе – это зикр, упоминание имени Аллаха во время медитации. Существует два типа зикр – громкий и молчаливый. Способы медитации у различных суфиев братств были разные. И религиозный танец, и песнопение, и специальные правила дыхания, которые помогали человеку впасть в транс. Суфизм был не только мировоззрением, но и социально организующей системой. Суфии объединялись в братства, которые были организованы по жесткому иерархическому принципу. Члены братства должны были слепо повиноваться шейху и следовать его примеру во всем. Вот слепо повиноваться шейху, до чего довело сегодняшнее наше суфия, да, вот несут такую несурядицу, что молодому поколению это сразу видно, что это больной человек поймет, что это неправда, да, и они выбирают ваххабизм, исходя из этого. Как я и говорил раньше, нам дали подконтрольные два вида и два течения. И чтобы, смотря на одно течение или из этих течений, подумав, что это не может быть правдой, мы вообще не смотрели за исламом, есть ли что-либо. Да, сразу, чтобы мы не смотрели, сразу нам дали такое же, только в другой руке, как говорится, да, течение ислама. Чтобы, мол, на фоне этого течения, вот это течение более, как бы, кажется правдоподобное. И человек выбирает это. Чтобы не было такого, что вот ислам, да, как есть, является бредом, а за исламом вот есть истина, правда, ложь, наука, цивилизация, демократия, да, знания и так далее, в общем, свет. Чтобы к этому свету человек не вышел, его сразу на этой тьме, вот этой каши варят, да, вот. И вот слепое следование вот этого суфизма, где надо слепо просто верить болтологии вот этого умкой
или еще кого-то, вот этих, из Османской империи в 17-м, вот этом, 18 веке, приходивших к нам, да, из Дагестана, вот этих рекламщиков исламского. Нам повезло, точнее, к нам суфизм пришел, так как в это время арабы уже не правили, да, если бы к нам ислам явился, как некоторые, скажем, нездоровые люди говорят в 7 веке или 8 веках во времена пророка, если бы ислам был, мы приняли бы ислам или сюда, на нашу территорию, приняли бы ислам, то мы исповедовали бы в большинстве или в подавляющем, как сегодня суфизм, в подавляющем большинстве наоборот, точнее, как до недавних времен суфизм, исповедовали бы ваххабизм, как есть он в первоначальном его виде, со времен пророка, вот этот игиловский вариант их, да, когда арабы правили, они же распространяли такой вариант. Тут османы преобразовали его в другую религию, и поскольку Кунта Хаджи был кумыком, понимающим вот этот их тюркский язык, оттуда суфизмом начал, да, вот, и таким же образом, чтобы из одного вот этого течения не вышел и за ислам не посмотрел, ему дали и имама Шамиля, да, сразу, чтобы более такой радикальный, тот же суфизм, но только в другой руке. Как правило, и секты в сектах тоже делятся, да, суфизм в суфизме тоже разделяется на секты, короче, и, наверное, как атомы, нейроны, молекулы до бесконечности в обратную сторону, по-моему, до каждого индивидуума, настолько ислам разная религия, даже каждый индивидуум, каждый мулла на один вопрос отвечает по-своему, каждый мулла. Вот вот этот, в общем, хотелось бы добавить насчет слепого следования. Именно это и довело до того, что наша молодежь перешла полностью в салафизм, поскольку слепо следовать вот чему-либо доводит до... Ну, дна там уже не будет. Тебе скажут что угодно, ты это будешь верить, потому что твое учение, если ты не поверишь, то ты уже не тот и будешь страдать, в общем. Следующий этап укрепления ислама в Чечне – это период вхождения ее в имамат Шамиля, военно-теократического государства, построенного на принципах шариата. Имам Шамиль, который относился к накшбандийскому братству суфиев, укреплял ислам в Чечне и вообще на Северном Кавказе не только проповедями и убеждениями, но и силой оружия. Это привело, в конце концов, к отходу от имама большинства чеченских обществ, которые так и не смирились с его попыткой уничтожить их традиционную культуру и этническую идентичность. В последние годы правления Шамиля в Чечне появляется новый духовный учитель, последователь суфийского тариката Кадирия шейх Кунта Хаджи Кишиев из чеченского селения Илсхан-Юрт. Шейх осуждал войну как насилие, неугодное Всевышним. Военное сопротивление Российской империи он считал бессмысленным и угрожающим самому существованию чеченского народа. Кунта Хаджи учил, дальнейшее тотальное сопротивление властям Аллаху не угодно. И если скажут, чтобы вы шли в церковь, идите, ибо они только строение, а мы в душе мусульмане. Если вас заставляют носить кресты носите, так как это только металл, оставаясь в душе мусульманами. Но если будут совершать насилие над вашими женщинами, вас заставлять забыть язык, культуру и обычаи, поднимайтесь и бейтесь до последнего оставшегося.
Свобода и честь народа – это его язык, обычаи и культура. Дружба и взаимопомощь, прощение друг другу обид и оскорблений, помощь вдовам и сиротам, разделение друг с другом последнего куска хлеба. Идея смирения, братства, не преодоления злу насилием, не противление, то есть идея смирения, братства, не противление злу насилием, духовно-нравственного совершенствования человека составили суть этого учения. В одной из своих проповедей шейх говорил о том, что готов расстаться с жизнью, если по его вине прольется слеза младенца. Учение Кунта Хаджи распространилось не только в Чечне, но и в соседней Ингушетии. И в течение короткого времени оформилось в виде суфийских братств. Организованной единицей суфийского братства был вирд, община мюридов, учеников и последователей шейха, который является духовным учителем. В крупных селах их подразделения возглавляли векилы, представители шейха. Им подчинялись тамды, старшие, а самые мелкие единицы управлялись турками. Шейх направлял мюридов на пути их духовного совершенствования, и они должны были верить ему и повиноваться во всем. Последователи суфизма придерживались основополагающих положений ортодоксального ислама, почитают святых шейхов и устазов и совершают паломничество к местам их захоронений. В конце XIX века из вирда Кунта Хаджи выделилось несколько самостоятельных вирдов. Шейха Баматгирея Хаджи из селения Аутры, шейха Чимирзы из селения Мейртуб Шалинского района и шейха Батал-Хаджи из ингушского селения Сурхохи. Основной обряд всех этих вирдов – громкий зикр, коллективная медитация, начинающийся медленным телодвижениями и круговыми перемещениями, не переходящим в быстрый бег по кругу против часовой стрелки. Суфии считают, что громкий зикр символизирует кружение ангелов вокруг трона Аллаха. Для отравления зикра необходимо знать и соблюдать предписанные шейхом правила. Особые ритмичные движения, регламентированную позу, умение контролировать дыхание. В промежутках между отдельными фазами зикра исполняются религиозные гимны, назмы, после которых читается молитва. В современной Чечне к вирду Кунта Хаджи относится большинство мусульманского населения. Следующим по численности является вирд шейха Дени Арсанова, который был последователем накшбандийского тариката. Его последователи совершают тихий зикр или молчаливую медитацию. Помимо них в сегодняшней Чечне существуют вирды шейхов Баматгирея Хаджи, Чимирзы, его ученика Вис Хаджи, которые были последователями кадирийского тариката. К накшбандийскому тарикату относятся вирды Докку Хаджи, Суалс Хаджи. Сегодня все чеченцы условно относят себя к какому-нибудь из этих вирдов, за исключением вирда Вис Хаджи, который представлял собой закрытую секту. Все остальные вирды уже давно не имеют четкой организованной структуры. Отнесение верующим себя к тому или иному вирду – сознательный и добровольный акт и обязывает его исполнять только определенные правила молитвы и медитации, завещанные шейхом, основателем вирда. Но никакого политического или социального значения, которое им пытались приписать в последние годы, вирды в современном чеченском обществе не имеют. Это конец вот этого абзаца, но добавлю. Сегодняшний ислам, вот этот ваххабизм, салафистский ислам, он как раз таки и есть политика. Он без политики, он для политики и придуман, в политике, и, в общем,
без политики и не выживет нигде, потому что, чтобы его как-то сохранить, должны быть у власти люди, которым выгодно вот это политический ислам сегодняшний. Tani ti to harta humdaca, humdalati to, да я зелёвая. Промолчу, наверное. Ну, интересно, что может. Это целый кладезь знаний такое. И книг освоить, Аллахар, освоить его, буду пропустить через себя, сравнить, анализировать, делать выводы. Кстати, забыл вначале, бяхмабила, Амад, извиняюсь, забыл, вначале было у меня вообще самое главное это добавить кое-что. Сегодня, вот, как вчера говорили, и в книге, как говорилось, окончательное укрепление, да, ислама в Чечне началось вот шейхом Мансуром при его времени, когда чеченцы отказались от христиан, и они ассимилировались в других народов, да. Там в эти времена это никак не может быть укреплением ислама, потому что что-либо, если даже укрепилось или распространилось, это был суфизм, это не ислам, это просто, скажем, какая-то философская мистизация вот этого прямого, явного вот этого арабского варианта ислама, первоначального его коранического, да, без империи, поддержки халифа, никто ее не примет, и это вообще человек невозможно, чтобы ее принимал, знающий эту религию, под обманом, конечно, ее просовывают. Но вот шейхом Мансуром это нельзя назвать исламом. Ислам, укрепление и исламизация чеченцев, эта заслуга принадлежит Кадырову, как старшему, а окончательно младшему. Вот Кадыров Рамзан, человек, который останется и войдет в историю, который навязал, продолжил политику хромого Тимура, который под геноцидами. Но, конечно, Кадыров, как и говорил, от себя ничего там не делает или ничего не решает. Он просто оказался в то время в том месте. И планы ФСБ и приказы ФСБ выполнял. Но в истории ФСБ не будет. Будет сохранена его личность. Как человек, который, да, приказы, что ему отдавали там и так далее, это будет, но, скорее всего, личность более такой сохраняющийся в истории вариант, да, нежели там какая-то организация, там, поскольку нет конкретизации или фамилии, или личности, там, ФСБ, КГБ и так далее. Таким образом, полная исламизация, как радикального, нерадикального, это и есть ислам сегодня. Будь там они неважно, говорят они там сегодня, что это суфизм, это неважно. Это никакой философии, ничего там нету, именно что им выгодно, что России выгодно, что только распространяется и проповедуется. Вот Рамзан Кадыров, вот человек, который, ну, скажем, ставленник, да, который хорошо справляется, хорошо отдать должное ему, он хорошо справляется со своей работой и обязанностями, которыми на него возложили захватчики и оккупанты. Он хорошо с ними справляется. Через насилие и так далее, через все.
И полностью исламизация чеченского народа сегодня, благодаря России, Русне и личности Кадырова, объявляю окончательно завершенным. Поскольку человек, вы сами, как мы вот открыли чат, уже сколько месяцев вы слушаете вот этих людей, которые заходят сюда и удивляются. В смысле чеченец не мусульманин? Такого быть не может. Вот это факт, подтверждение тому, что исламизация произошла сегодня окончательно, потому что чеченцы даже не подозревают, что есть тысячи и тысячи чеченцев, которые вообще не являются мусульманами. Например, как я открытый не мусульманин. И таких, как я, сотни и сотни, тысячи. Христиане есть чеченцы. Но вот это, сам факт этой пропаганды и вот этого дела, пропаганда бодала, что Бусалбоч, Нохчи Хулил дать из этих утюгов, из раковин, из всего, что можно, нам везде ислам суют и говорят, что без ислама нет чеченца, что чеченец и мусульманин это как одно целое должно быть, что нас заставили в это поверить, да, и поэтому люди, заходящие сюда, удивляются, в смысле, чеченец и не мусульманин. Да ты не чеченец, да ты чеченоговорящий. Много мы слышали всего этого. В общем, надо отдать должное, хранитель Корана и Сунны Кадырову Рамзану, оказывается, не зря дан. Да, вот этими подпутинскими арабами, которые всегда, не знаю, сильно любят там Путина, Россию очень любят больше, чем нас, больше, чем своих соседей, мусульман и так далее. Хотелось это тоже добавить. Кун имел вообще? Киши Милгала хуш дати, в любом случае, ночи цахали хуш дон, сон гяга на батсон, фамилия, сон цаума датсон, яйятсон, яхалаятсон, мичарвал цаха. Как раз в Википедии есть такой город Киш, шумерский город и государство древними местами Ирак от Вавилона. Около 3500 годов назад древнейшая клинописная письменность табличка Киша, как раз Ючо, табличка Киша, табличка из печатника обнаружена в шумерской цивилизации. Вот. Табличка Киша обнаружена при раскопках. Но династия есть. Вот я смотрю здесь. Династия херется, киши его фамилии придумать, проблемят, фамилии придумать, свободила там секунда на это была. Фамилии придумать, легенд придумать, проблемы уж, факт того, это не факт дацаёцыга гумки буи гумки хилар хундаж нохчи мат хошулацун Османской империи туркуа матха гумкишан и нохчи иоти 100% хушто асюли ихилча цунгна ладуга цун бит матер байцер хундаж сюли шишей матбу гумки шишей мат ну нохчи хилдер дуется ассимилированный под турками тейп дуешь табяхкан може нохчи хиечуна аснохчи лор ша нохчи цахиечуга суна и что киеч кома что отдельный сагука но ас аербош батуш нохчи что хена нохчи хлна буш цундера отца из гумхехла цаши куятун тальтия нохчи бух батун яти хаятун яцахум датун и юбусалба нохчи شنوقها بصوب دين ديوتشي بصوب دين داجواشي ناخلبات اش основном شابق حيشتش
Nohtishon hyöskil bukusista со стороны хапо, шун дяч nohtishon арбу маатсага ja ishajats da üashol dinši, kulči, homšlielda, süülisha, rumkisha, šei datorbel, нормально, ашбу, süüli, šei 800 лет, шодолш, межд годов, шей, с давних времен сразу покорить мин, арбуаш, шей, зудрицан, далуш, халифан, в наложнице, шей, нормально, ашбуш. Вая отюка аштало вая дуалуя шляш дуинза иястати хакаца тамбяш ду буай даиш так хакай ришхларха уже нормально ше дикна колокол ше проповедник шпол ше парот ханнице петрот и он захватчиком покоряться дяш. У них есть и время, и размножение, и все есть. Они любой власти лояльны, понимаешь? Тут живущие непокорные чеченцы не могут, у них сама национальная идентичность не позволяет принять над собой, признать над собой кого-либо вообще. Поскольку признав над собой князя, царя или господина, чеченец перестает быть чеченцем. Кое мы сегодняшние перестали вот эти Кадыровы и его окружение, да? Люди, признавшие Путина своим богом, своим хозяином, своим цезарем. Эти люди, сколько будут долбиться, падать, ниц, что они мусульмане, чеченцы или чеченцами они никак не являются. Да, они мусульмане, но чеченцами они быть перестали, поскольку признали над собой хозяина, чьи приказы они будут выполнять непрекословно и не раздумывая. А чеченец – это свободный человек, чье направление и кодекс является кодекс Хонгола, который выше священного, чем его народ, ничего для него не является. А тем более захватчик или царь захватчиков. Это древняя, это политика, стара как мир. И кого они, я представляю, не хочу выразиться, да, дебилизм людей, которые действительно поверили или верят этому человеку, или последовали с душой и сердцем, да. Но, скорее всего, многие из них обожествляют деньги, поэтому остальные, я не думаю, что там. Но если даже кто-то искренне верит ему, искренне любит его, Рамзана, да, я представляю дебилизм и недоразвитость в их умах. А так чеченец, он перестает быть чеченцем, как только принимает над собой какого-либо господина или хозяина. Помимо, конечно же, нечеловеческого, сверхъестественного, божественного. Единственное, что чеченец может оставаться чеченцем, приняв над собой или почитая, или как друга, или как помощника, или как покровителя. Единственное, позволительно это взять Бога, да, покровителем, или высшим, чем он сам. А человека ставить выше, чем он сам, и стать марионеткой, стать вот этим рабом, который выполняет любой приказ хозяина, утверждая о том, что если я где-то ошибся, ответит хозяин. С раба же нельзя спросить, потому что раб это он выполняет чьи-то приказы. Спрашивают с хозяина. С собаки, с дворняжки там не будешь же спрашивать и разбираться с ним, если он лает на тебя, или ты будешь разбираться с его хозяином. Таким же образом поступали чеченцы во все времена. Они даже не разговаривали с простыми солдатами. Когда в какое-то селение заходил какой-то солдат, салага или где-то встреча, по каким-то вопросам встречались с русскими, чеченцы, когда подходил вот этот рядовой или еще кто-то, даже были моменты, где офицеры подходили, им отвечали, мы с рабами не ведем разговор
приведите вашего царя, да, с хозяина вашего. Таким же образом с рядовыми не разговаривали, разговаривали с их командирами, с офицерами только. А сегодня вот эти люди, настоящие мусульмане, они могут называться мусульманами, поскольку сколько они мечетей строят, наверное, сам пророк Мухаммед не построил, не говоря уже о последующих халифах. Они мусульмане, покорные, рабы там, Аллаха Путина. Сегодня у них Путин Аллах, завтра у них Путин будет, Аллах будет Бен Салман. Вот, да, наших шариатчиков Аллах Бен Салман, что его ставленники, муфтии из Мекки проповедуют в ваххабистском ключе, беспрекословно выполняют наши шариатчики и гилоиды в Европе, живущие сегодня, да, вот этот Муслим СС, там, вот эти группы, вот эти люди беспрекословно выполняют приказы или передают эти приказы вот молодежи в Европе, да, и не дают им развиваться, войти в колею вот этого мировой цивилизации и демократии, которым жили наши тысячи лет до нашей эры, наши предки. Представляете, нам даже не дают опоздать на 4000 лет от мира. Уровень развития или человечества 4000 лет назад наши предки жили в демократии. Нам сегодня даже не дают в 21 веке, в нашей эре, жить даже в демократии, в котором жили 4000 лет назад. Вы понимаете, насколько прошлое откидывает ислам? Единственное изобретение, как я и говорил раньше, ислама, единственное его открытие, это единственное изобретение, это машина времени. Мусульмане изобрели машину времени, которая может любую страну переместить в Средневековье или в каменный век. Любую страну, которая примет ее. В общем, таким образом, у этих Аллах Бен Салман в Мекке сидит, а у этих Аллах Путин. Понимаете? Потому что мы смотрели, я сам не выбрать, чтобы, как я и говорил сегодня, объяснял, не выбрать путь вот этого суфизма, доведенного до абсурда, до абсурдности из-за слепого подчинения шейхам, как и предписано у них, да. Это довело до такой абсурдности, что никак невозможно, хоть там камню можно арабскому более-менее поклониться, как сегодня, но суфизм поверить это надо быть, скажем, сегодня не суфизм, скажем, а вот последователи суфиев, которые вот деградируясь, сегодня уже окончательно деградированы и несут вообще странные, страшные вещи, которые даже малыш сразу смеется над ними. Все смеются, уже стало смехом. Настолько боевые и, скажем, священные ритуалы когда-то бывшие, сегодня просто стали объектом насмешек, да, и как бы не пытались это не исправить, потому что слепое подчинение, опять же, шейху ведет до такого. Слепое подчинение Кадырову ведет и самого Кадырова к сегодняшнему Кадырову и его вот этих последователей, которых Украину в любое место, в любое время сегодня против русских, завтра за русских, которые в любое время, как будто память у них однодневная, можно управлять и двигать, в общем. Поэтому вначале сам я тоже, да, выбирал, чтобы не выбрать, уже повзрослев до того времени, что уже начал понимать, что
вот эти суфийские, вот эти посиделки, сказки, понять, чтобы это сказка, это не было проблем. Увидел ваххабизм, да, был вот этим салафитом, стал вот этим салафитом. Это для того и делано, чтобы за вот этим исламом есть цивилизация, демократия, вот, чтобы на это люди не смотрели, их остановить этот ислам вот так раздроблен, чтобы между собой, вот, на фоне этого это казалось правдой. Таким же образом, на фоне вот этих кадыровцев, наша молодежь поставлена под выбором, что на фоне кадыровцев завуалированные рабы арабов, ихнего короля, они более-менее правдоподобны. Но что есть чеченец, и что у него есть, что он исчезает, что его самоидентичность, что его чеченство исчезает в тот момент, как он признает, подчиняется кому-либо приказу, не обдумывая. Вот тот момент все. Он перестает быть чеченцем, потому что чеченец это означает, что он понимает, что ответственность за его поступки лежит на нем, что он будет отвечать за свои поступки, что он свободный человек, что он не может совершить преступление, преступный приказ выполнить, он не имеет права. Он имеет право, если это приказ преступным, будь там армии и так далее, как сегодня в многих демократических странах. В демократической стране преступный приказ солдат имеет право не выполнять. Тут никаких оправданий нету. Тут сразу бусалдина, ты швацал. Ислам не веришь, что ли, в Аллаха не веришь, ты не мусульманин, что ли, и так далее, и так далее. В общем, но сегодня уже, я думаю, настало время, что понимать, что есть и за исламом, что вот за этой тьмой всей есть свет, есть знания, есть мировые науки, есть история, есть развитие, есть цивилизация, есть демократия, есть созидание, есть гармония и так далее. Есть мир. В общем, такое. Сам момент был голяк, просто для себя. Не для публики, не для кого-то, ничего не навязываю. Просто чисто для информации. Со стороны взгляд такой. Цитат. Дословно договоряться, он мягкий решение принять. Момент догмайо, он адач соответствует, то есть национальная идентичность. Основа Йолша, некоторые сферы судебные, там, разделения, там, наследственные и имущественные. Вот именно, вот это вот юридически, да, обоснованный этот текст, четко прослеживать. Вот и закон, да, и вот именно вот это решение, которое было принято, да, то есть оно же было принято когда-то, задокументированное до Шадекду. То есть это решение... Амад, Бяхмабил, задокументированный, да, это согласно преданию. Именно этот момент. Да, сободилаться, Амад. Освистультон, освободиться, да, я валц. Освяшаньол книгу, чутахцу книги, я мадара уточнить, там везде приведены доказательства всему, что говорится. Но именно этот момент, что в 18-17 веке Мехкал принял решение, начинается по преданиям, поскольку нет ни одного документа или факта зацепиться, чтобы сказать, просто рассказать это и дать отсылку на источник.
на доказательство. Поскольку этого нет, там же есть в книге, есть он что-то говорит, есть внизу доказательства, где, что там есть, правки бывают же, везде есть это. Но поскольку в этом, что Мехкал принял решение, провозгласил всему чеченскому народу, и они стали мусульманами, поскольку этого нету и не было, начинается именно этот момент со слов по преданиям. Поскольку должен быть какой-то ответ, должен быть, Ахмад, почему мы стали мусульманами. Вот ответ же должен быть. Я не считаю, что мы стали мусульманами, или дам сейчас, или были мусульманами до 21 века. До конца 20 века, вот, начиная вот этого, после нашего вот этого возвращения Дудаева и после этого, что началось, я не считаю, что до этого мы были мусульманами. Но поскольку нам говорят, что мы давно мусульмане, и фамилии есть, у которых имена некоторых есть, поскольку, хотя это 1%, наверное, нашего народа не составит исламскими именами, там 3-й, 4-й предок, да, но все равно какой-то ответ должен быть. Как мы стали мусульманами, где мы приняли. И вот этот как, чтобы вот это пустое место заполнить, туда придумали вот этот Мехкелам. Одни придумали с делегацией, другие вообще, потому что с делегацией это совсем бред. Тут книга, как бы, пишет, в ЮНЕСКО занесена, как бы, семейное наследие вошло, и человек так не может абсурдность туда писать, да, должно быть какое-то объяснение. Поэтому он добавил это. По преданиям, в таком-то 17 веке Мехкал принял решение и так далее, и так далее. Нету никакого документа этому, Ахмад, никакого подтверждения этому. Никакого доказательства. Дай Поэтому я дам тебе слово, только не говори, что есть подтверждение. Раньше тоже сказал, я тебя попросил, приведи, ты не привел. Сейчас опять это повторяешь. Синделмай лично для меня, не для публики. Так, вопрос. Я пытаюсь этот вопрос выяснить. Что отсылка моей язык. Я эту книгу не читал, не видел. Абсолютно. Я так пробежался, да. До этого там где-то там куски видел, где-то что-то читал, цитаты видел. Но я другое изучал. Вот слежу за другой линией. У этого автора, да, ты правильно говоришь, это как предание написано, зафиксировано этот момент, так? Асэдер документировано. Я с этого слова документировано, я отсылка даю другой источник, где указан документация, да, рукопись свидетелей, которые сохранили документы об этой ситуации. Окей, ты спрашиваешь? Мехкал собрался и объявил, что с этого момента мы, чеченский народ, становится мусульманами. Я объясняю. Есть несколько моментов в истории у нас, когда Мехкал собирался. Нет, подожди, да, хорошо, продолжай. И друг на друга, если наложим, мы можем увидеть этот перекресток. Чтобы я человеку мог задать вопрос. Если человек, знающий, скажет, да, это цандох, что это Бог мабойцу, что значит, это не предание, а задокументированное, уже другая книга выходит. Хотя в последней инстанции моя тира. Не, Ама, даже если ложь будет сказана, будет повторена 100 раз или подтверждена разными людьми, если 100 человек напишет 100 книг и напишет там одну и ту же вот это ложь, что есть какие-то документы, что
истина вот это является, он не становится правдой. Подтверждение одной книги другой книгой не является доказательством. Доказательством являются те рукописи, те документы, где подписаны, которые после ультрафиолета и научного исследования доказывают в лабораториях, что да, этому документу, этому листку, этой рукописи столько-то лет. И да, она написана действительно рукой этого человека, поскольку другие документы, которые подтверждены его росписью, подтверждаются и роспись схожая. То есть вот тогда уже является вот этой доказательной базой. А этот человек, книгу, которую я тебе прочитал, эта книга занесена в ЮНЕСКО как информация всемирного наследия. Это культура чеченского народа и религия в чеченском обществе. Там есть все доказательства, приведенные про языческих вот этих богов, мифов и так далее. Все доказательства, хоть какие-то предпосылки, хоть какие-то зацепки приведены. И поэтому они записаны в эту книгу. Но поскольку нет вот этому доказательства про Мехтал, это начинается, оно обязано должно начинаться со слов по преданиям, поскольку она всемирный, вот этот, хранилище всемирной истории заносится. Всемирного наследия, да, ЮНЕСКО, антитеррор. Да, и поскольку Ты там... так меня не услышал. Я изначально Ты перешел от Цихмалова. Вообще, великий антитеррор. Наставник наш, великий. Сободин доуде дуока. Амад истальта. Сободин асюкавы ахнери. Ладно, духица дождь. В общем, ладно, суть в другом была. Просто изначально мои лари чисто для себя. Хочу вот это вот моменты посмотреть наглядно. Есть источник, где опираются на документы. Параллельно Бог был добьюч. Именно мягкое, уж маскета, мечахкета, мюльшбара, решение принимать. И на полностью Ну, Бог, чак бэджибем, дитиш хермая твоя, ама. Я понимаю, я просто как для себя хотел запомнить этот момент и вот как бы в процессе задать хотел вопрос. Да, у этого автора как предание, у другого автора будут документы. Если так... Кидекта ол, ама, кидекта ол, та идоцак дючи, Ладно. Если было решение принято, ой, закон Дючпа, да, и это решение не отменено другим решением, и это решение еще в силе, вот, тут Варсо, понимаешь? Хорошо. О, великий антитеррор, если бы наш великий собеседник говорил бы правильные вещи, я тебе клянусь всеми богами на этой земле, перешел бы в его вирт тоже. Но ты духовный наставник, ты говоришь правду, истину, поэтому я перехожу в твой вирт, я буду тебе мейлбах. Ама того, это Shadow Хайрат Эхтам, поза лекции проводить яшмо, ты что же перешел на просветительскую работу, профессорскую работу? Экстренный дневной выпуск Кондю Ахмад Баас, антитеррор. Пока есть время, из религия, вот эта культура чеченского народа и книги чури, фрагмент записать, я шворсал. А так эфир короткий просто. Вот этот хотел просто зачитать и записать. Антитеррор. Я подозреваю, Ахмад киборг, он, по-моему, андроид. Всю ночь он сел. Искусственный интеллект, он из Силиконовой долины. Вошли, да, Амула. Конечно, он идеологический оппонент, но мы его любим, уважаем.
Я одну вещь хотел просто сказать. Юка ихтан собях мы были шмахкой вежди. Инерлой, темлой, салты, муджач. У афганцев есть свой кодекс, пуштунвали, который они все равно уважают, хотя они исламское у них правление, типа шариат они приняли. Сундела ой нохчиду адмал нохчел клонхала, хотя афганская национальность пуштуны, у них свой кодекс тоже, пуштунвали. Ну, типа такого, значит, вариант. Для информации. Я хотел сказать одну вещь. Сурхобош, стакан тук, интервью шьется. Мне очень понравилась его форма ведения интервью с Айдером Муждабаевым. Что разложить и царь, русский внутренний кухня, я русское нутро. Хотел просто сказать ему огромное баркал от имени чеченского народа и от чеченской нации. Все, Алума даст, далдикник делан. Антитеррор, но ты мой духовный наставник. Ты у меня аятуллача. Он мейл бог парбукас, далмула, массу аур. Электронный датчик латиндуй, силный шаузуш, электронный датчик йогоч. Он мейл аутер букас. Антитеррор, передите, хохеревой. Перед имени антитеррора Чария, зачем новый что-то изобретать, новый велосипед? Нет, хили залихватский, такой интригующий. Просто антитеррор, слишком банально, тривиально это. Лауреат. Дим возможность антитеррора, чтобы он себя сам провозгласил. Антитеррор, ну-ка, закинь нам идею. Кем ты хочешь быть? Вирт Ассасинов. Не, бабу. Вирт Бабу, да, говорю, из семейства курайшитов, великих афганских, арабских холцунах, наследников нашей исламской культуры. Ютуберов. Шумерский, а не арабский. Вообще, шумеры в проекте не были бы Юсайна. Шумерский, бабу. Знаешь, что хотел сейчас сказать? Шумерская богиня, там, демон. Специалист по религии, по исламу и вообще по всем историческим направлениям. Я просто, для меня ты великий историк. Я тебе серьезно говорю. Я просто буду на тебя ссылаться во всех дискуссиях, во всех дебатах. Вот если Ахмат, наш великий брат, он даст новую теорию, я, конечно, к нему перейду антитеррор. Я не буду вечно за кем-то бегать. Если у него будет идея какая-то, которая будет держаться на чем-то, на каких-то вот этих исторических фактах. Я, конечно, разговор, что перейду в любой вид. Я такой, я с одного вирда в другой перескакиваю без проблем. К тому же это не запрещено в Нохчи, айда. И могу что цанвирдер, лук вирдила. Я что хотел сказать, антитеррор. Вот и шумерский, и Хоцун, Урарту, движение цивилизации. Я вообще думаю, я не то, что думаю, я уверен, мы к этому никакого отношения не имеем. Зачем нам навязывают это Передняя Азия, Средняя Азия, Ближневосточная вот это вот происхождение чеченской нации? Хотя мы без всякого сомнения являемся аборигенами Кавказа. Именно Кавказа с двух сторон этого Кавказского хребта. Со стороны Грузии это бацбийцы, Лауреат. Зачем нам навязывать антитеррор? Как историк, как специалист и Тесла, ты тоже развороши тем. Я объясню. Давайте объясню. Это основывается на заблуждении, что хуритская цивилизация была где-то юг Багдад, субтропики, экваториальный. Это вот здесь рядом. Это здесь рядом. Язык хуритский распространялся до Черного моря и туда, в Персии, качался. То есть это свою Армению, Армении. Да, это рядом с нами, это 400-300 километров от того места, где мы сейчас живем. То есть, проблем нету никакой Азии, никаких этих, африканцев, коричневых, ничего нет. Это рядом с нами было. Это хочу сказать, несколько сотен километров. Вот эти православные мусульмане и правоверные русские православные христиане, они специально нам навязывают эту идею через своих этих попов, великих и мусульманских наших имамов, мухтиятов, это мухты всякие разные, чтобы как бы нам внушить, что мы произошли оттуда, чтобы нам как бы доказать, что мы не местные ребята. А на самом деле мы вообще не оттуда, по-любому, мы не можем происходить оттуда. Да, мы, может быть, соседствовали, у нас были какие-то связи с ними, но мы не оттуда, мы местные, коренные автохтоны Кавказа, а русские Иване, вот эти Иваны, вместе с турецкими, с этими спецслужбами и также персидскими, вот этими иранскими дикими аятоллами, все хотят сделать, чтобы вот самая большая национальность и нация именно Северного Кавказа, хотя мы, еще раз повторяю, по двух сторонам хребта,
там бацбийцы есть, вот это войнахская войну, бог будешь, войнахскую нацию, бацбийцы, вот эти майсто, даже вот доходить до этих, как их там, шапочек шлелуш, бухца, Грузии, вот эти вот, население начинается. Сваны. Сваны, да, сваны. Хотя у нас с ними вообще это наша частица. Мы приняли тут ислам насильным методом, путем, посредством русской имперской политики, русского православного насаждения, шариата и ахлюсунны, еще с царских времен, с времен Ивана Грозного. И как бы, а те остались в своих верованиях и пали под влияние православия греческого, поэтому нас разделили они. Хотя это наша нация, мы не можем делиться по религиозному признаку, мы должны делиться по национальному признаку, по языковому, по историческому, именно по географическому происхождению, а не по религиозному каким-то разным течениям. Вот, например, сегодня я выбрал антитеррора как духовного наставника, Савирдя Халвель, Устазву, шейху. Но если завтра другой какой-нибудь придет, конечно, я перейду к нему. Я не буду вечно за кем-то бегать с электронным датчиком, с солнечной. Но от этого мы не становимся другими. И антитеррор остается чеченцем, и я остаюсь чеченцем. Так же, как остаешься и ты. Мы все чеченцы. Вот в войнах. Вот так же разделили нас чеченцы, ингуши разного. И хомщук, беспеза, хомщук, и Сундел, ну да, мол, животворящие божественные хаймерсы, да, мол, будут делать дело, и, конечно же, леопарды, освященные великими попами православными, правоверными и православными мусульманами, альхамдулиллях, они сделают работу, машаллах, субханаллах, полностью Русню разбомбят, в ее болото загонят, в золотое черное кольцо. Также придут английские челленджеры, туда придут хаймерсы с 300-километровым расстоянием. Туда же и французские леклеры придут, Абрамсы американские. Все будет, иншаллах, фисабилилля аль-джихад. Альхамдулиллах, вейлашун. بقول خزق إلى ديك إلى يحكي عن بأحتهم تقول لا أريد. Ради умы, Тесла, ради умы, альхамдулиллах, машаллах, субханаллах, все ради этого, ради умы. Талер, Хархарц Демидуй, Пуза Лайнсан, Дуй, Метки, Ахляши, Калер, Эхар, Тяду, Йосман, Шадиш, Хейши, Дагаш, Штукцу, Дожа, Соуда, Дуй, эти вот Сундела, Хаз, Дейл, Резвик, Деш, Аллах, Резвик, Деш, Пусовчнагам, Пайда, Дек, Деш, Дуй, Шохта иду, Пайдалмага. Но главное, фисабили аль-джихад, юглат аха, повторяю, война ибу православный мусульман, бац. Иш мабар гучба гари и правоверный христиан, бац, Ихван Ваня, Ахи Саня, Ахи Сереги, Ухтышка, Наташки, Ухтышка, Валерки, вот в русскую православную вот это вот туда золотое, черное, золотое, черное вот это вот кольцо, так называемое также и дыра, московские болота, их туда надо всех загнать, туда им надо все эти религии, они же защитники во главе с ВВП Володечкой Путиным, чтобы они все вот эти религии туда собрать, им как бы скомпактно туда им все закинуть, буддизм во всей их форме, во всей его форме, там, синтоизм, кришнаизм, что там у них еще есть, разные вот эти индусские, вот Индия, миллионы богов у них там, они поклоняются обезьянам, слонам, жирафам, не знаю, кем попало там. Также мусульмане со всеми этими течениями, шариатскими, нешариатскими, ахлюсунна, шииты, сунниты, исмаилиты, магометане, алавиты, караниты, хаджириты, тавариджи, все туда, к ним в русским, вот туда, в Россию, вот это ФСБ, Лубянка, туда вот крестьяне, кальвинисты, англицизм, вот этот вот протестантизм, все туда, чтобы они все, и там они все защищали, забрали себе этого Бен Салмана тоже под опеку, и чтобы они вот так вот в своем соку, русском, православном и правоверном, православные мусульмане, что были, и правоверные христиане, вот это вот всего толка, и туда, чтобы они шли. Но, конечно же, я останусь со своим антитеррором. Вейлашун. Да, вы верите предатель, да, антитеррор, верите. В коем случае. Вы верите предатель, да. Датчик уже елши пялки, ну электронный. Я что, да, я жду, они пошли уже на небеса. Elämäl du произносить да бабу бош. Ла, бош, мстится, диес. Антитеррор, эмблема езвает, бабу службе, он верди эмблем, хелма езвает нормально. Вообще, вы верите эмблем, что ездором, хор верди, что эмблем, нет? Ордена разных тарикатских направлений.
тарикаты, шариаты. Конституция Российской Федерации, чья, хотел. Все в одном. Конституцию читуш. Шариат тарикат читуш. Войнох шло дюйцвой, он гол дюйцвой. Там, короче, такая бурда, и русский православный, и христианство, и правоверные. Христиане там церкви строят, там русские там защищают, все. Приезжают нам попы, там понастроили все это. Ты, короче, бурда, ночь уже, сейчас улил, да, слушай, мичкач, дезет, хайре, лакам, дуй, худу, мичкач, везет, откуда мы пришли, куда мы идем, что мы делаем, кому молимся, зачем мы молимся. Полностью, да, своей шаю, национальной самоидентичности, да, я просто серая масса каких-то ихванов, и ухлюшек, бухтушек, серая масса какая-то непонятных мусульман в какой-то уме непонятной. И вот мы как бараны уже. Туда нас гоняют, сюда нас гоняют. Единственное, вот пришел наш великий ойля, антитеррор, который выведет нас да, Аллах, на чистый светлый путь. Хаймерс, веди нас. На сегодня хватит, на сутки. По загробному, по сонному. Мы за тобой пойдем. Как Муса поймарвать. Расходитесь, хакачевый, ба. Экстренная, верно. Обычно ты сюда ночью появляешься. Я думал, ты демон. Оказывается, ты светлый демон. Ты уже светлый, как бы ангел. Ты превзошел всех ангелов, ты демонов всех оставил в ночи, да и рейс хулил антитеррор. Обратно же, нохчимат. Эмблем, Лерош, охшо, цандас эмблем, хунци, цейна, сам уже кичу уже. Просоухан юлшик эмблем. Закидывай нам это в чат, посмотрим на твой эмблем. Сатио, бедат, я уже лилу, что свой эмблем. Оно у меня есть даже, сатио, хумантя, асилу, что, как бы. Нормальный бухбош, теорию, куча гипотез, чухуси, я сразу с радостью к тебе уйду тоже, Вирд, если что. Не забывай об этом. Мы будем и твоими приверженцами, сторонниками. За тобой пойдем, как эти муриды. Хотят при имаме Шамиле мы движение с помощью русских царских этих спецслужб. Муридизм, Цена матешлатен, что эмблем уже $1 донцен, я табак был, что я вон. Пирамид там. Джинни Пазарёны, тик моя класс. Жужжал того я на двух руках 2 датчика поставлю на указательных пальцах. Диас, я, чуяч. И на Даджаля, короче, Аль-Курейши работает. И на тебя антитеррор. Это прямой. Вообще, Даджал. Вообще. Мягко дяхна, саусаш мягко даться, законно посунул бок датчан. А съелся ночью, то харбушу, даться, зимно елся ночью. Если я хотя язин до кафе, каялдах, конечно, свой, матешташ. Тут какой-то случайно не муслим СС с австрийских гор. Австрийских гор, то. Я тогда, да, сдохнул. Чувство юмора, да, просто не дают мне развить мысль, короткие сжатые сроки, я не могу полностью выразить свои мысли. А тут мыслишь, выдать днем за этот короткий промежуток. Успеваешь ты. Информации для наших мусульманских братьев. Альхамдулиллах, субханаллах, но меня всегда блокируют разные идеологические оппоненты, потому что они понимают. И бош, хайба, хабора. СС австрийских гор, наш брат Ахлю Сунна. Если ты, пожалуйста, появись, дай знать, дай услышать тебя. Я религии, чего видишь? Ах, так, там где цейтан, что лучше всего. Бизнес сказали его. Вот видишь, медица. СС австрийских гор, если ты слышишь меня, то салам алейкум тебе. Алейкум салам. Мир твоему дому, антитеррор. Если в переводе с арабского салам это маршал, то есть салам алейкум, мира тебе желаю, Бог, сандуис. А нохчим это мечтаться, маршал хулюль, маршал, его нохчи, эйла. Свободный человек, цабава.
Ассаламу Ну, алейкум, Бош. Мехмед, Маршал Бош, да, значение вообще он дает. Мир вашему дому, Захватческие. Ну, а смысл имеет другое там вообще. Цумуя, защищенного, сагу, асенсондиdo, водуют на защищенного, как бы, имущество, хадёзо, вот как бы, от этого больше дут смысл. Это не значит, что он тебе желает мира. Ислам вообще ничего не желает мира. Даже в Коране сказано, каждый сам воюет за себя, Аллах не нуждается в мирах, как бы. Ну и вообще не нуждается мира, вообще и очень он ислам традует. Точно так же, как... лишний ройза. Помогать Европе. Бог видел, например, на Западе капитализм, и был вахчани, зачем там что-то проблемы с почему? Что, например, шу цыган, ну, криптовалют, не надо цыган все. Понятно, что мы делаем, Вашак, интервала, мы тебя спутали с австрийским этим хайлендером, оказывается, из гор Кавказа, вы чеченских гор. Чеченский горный лев дуар. Вот австрийских гор век ватсар. И все равно и охита с австрийских гор бог, да. Джамаат, как и лямнашка австрийский. Хайлендер, Из этого, что ли? только один Бош. Джамаат. Разные есть ребята, с норвежских фьордов, пацаны, бусал, бежи, бац, ихваны, потом шведский, скандинавский, викингский вариант, датский вариант, разные бусал на викинг, шбац, православный, ахрусунный, бусал, бежи. Потом есть со Швейцарии тоже пацаны, ребята, бусал, бежи. Ну, английский самый лучший, это островитяне, английские мусульмане, вот эти, ахрусунны, еще обуводы, да, что должны, что? Но с австрийских горек охита все равно СС. Джамаат. Хочу я бы, если бы он дал, я бы Европа, худу дицеш, интересно, молодой цыган, жизнь мой цыган. Это все до религия. Как Цыган, хилма, дюта, ду. Цыган, хилма, дюта, пока. Молодой, как повелся, идиш. Хой, амади, сян, сатасац, айна бо ицата, ивричо, амирштяш. Действительно, шишица, искусственный интеллект, якон. Садар, набер, датчиш. Набер, не самое, ты сам набер. Кстати, набер, Русский хайлендер СС. Просто он хайт бахон, а хаттер диндер дал, молах. Суть ашику йоч, хар аринсдол, хар угга чох, мерш почал кшат, западный. Бусул почал кшат, западный бусул почал кшат, шариат, дукуза дал, молах. Уггар бусул чнаган, шума дукар куза дагвати. Цара и уггар от бюр копоркест раски почалки и ва суть ашику йоч, юга и ашбах уч, массуа орцигадол и аспаляшто, амништо и паргатохш, и гол кирдол, что суть ашику йоч. И массуа орт ич один зуар птян чехта гол докон далмала. Так, вой мерш дейдо хо марш веру далмала. Хайдин биуш массуа хандиш кип. Хо марш вақаруца. Суть ашику яц. Иштха бокон. ما هو بقى بالله شو يقوم تعرف شو بدي تقوم ده بقى بالله طبعا بدنا تعرف نو هو اللي شغال 나도 SS 서버디 나야지 예서 서버디 아야키 길 샤이서모 샤야 야미 슌디에서 가도 Идеологи, сейчас сбивать войник, мершник, и мершник хамял да диескрете, массуа, как кузат, сколько идеолог, шальпец. Динавой, шабер, динавой, и туда, связь, нашали, ах, нахуй, дисешкинс, и так интересно. Таджал, и вот я себя пора, талан, бини. 나도 거면 대slяча 나도 나의 슈나 리서버디